Їх троє у кожного власний світ, та є те, що їх об'єднало. Бажання показати, що і в Україні можна провести незабутній вікенд. Тож у вільний від роботи час ведучі першого вирушили до першої столиці України міста Харків. Ходімо. поезда Интерсити дамчат вас до Харькова буквально за 4 часа с комфортом и со всеми удобствами. Присоединяйтесь. Работать на компьютере трансформере так же удобно, как на обычном ноутбуке. Я могу посмотреть фильм, потому что зарядка в нем 10 часов. То з амбіціями столиці. У своїй 360 років воно молоде душею. Адже Харків це студентський центр України. Тут у 80 вузах навчаються близько 20 тисяч майбутніх фахівців. А ще це край художників, поетів та театралів. Та і це ще не все: 20 музеїв, 45 храмів та каплиць, десятки незвичних скульптур та пам'ятників, широкі бульвари та привітні люди. Нехай через промислову індустріальну натуру Харків не. Вважають туристичним, та все ж у ньому є загадкова магія. Недаремно ж місцеві мешканці кажуть, аби закохатися у Харків, достатньо 10 секунд. А щоб пізнати трохи більше, ніж усе життя. Народний артист України Володимир Горянський приїхав до Харкова поїздом. Для проживання відомий актор обрав чотиризірковий готель з Криму Алла Толинська вирушила до Харкова на автобусі. Поселилася ведуча у заміському екокомплексі. Як що Можна дивитися улюблене кіно у гостиниці прямо з ноутбука технології. Натомість шоумен Геннадій Попенко дістався міста машиною. Для проживання він обрав бюджетний варіант хостел. Друзі, я безумно вам вдячний. Ви змінили мій світогляд. Да Таким образом про тому, що я постійно вважав Харків містом індустріальним, розвиненим технічно, але сірим, сірим я його вважав. А ці вихідні. Через те, що ви мене витягнули на, на, на цю вакацію, змінили мій світогляд. Дякую вам. Це отакенне місто. Ми дуже раді. Ну що, друзі мої, почнемо з площі Свободи в місті Харків. Саме большая площа в мірі Третя в Європі перша. Подробнее мне о ней расскажет художник-фотограф Дмитрий. Площадь свободы стала на самом деле Площадью свободы только недавно, когда снесли памятник Великому Ленину. Но это примечательно сегодня так уже много. Это университет Каразина. Мы выпустились уже два известных английских лауреата Лев Ландау и Иван Мичурин. Вы еще не сказали о первом советском небоскребе. Да, у нас тут есть первый советский небоскреб, это Газпром. По-моему, около двух лет назад на этой площади выступала группа Квин. Нигде в мире они не собирали такое количество, сколько поместилось в Харькове на площади Свободы. Я знаю, что вы делали проект Крошечная планета Харьков. Фотопроект. Я хотел бы тоже вот сейчас в этом деле поучаствовать. Ну, мы сейчас тоже самое сделаем. Давайте. давайте. Свобода! Что он сделал? Смотрите, вот это я. На площади свободы. Класс! Я тоже хочу такую фотографию себе. Так, давайте срубим селфи. Ваши новые технологии это для меня конечно катастрофически непонятная вещь Вау я решила прокатиться на харьковском метро смело это не то что смело для меня оказалось огромным шоком, что оказывается в харьковском метро уже давным-давно нет жетончиков здесь уже новые билетики так оплатите проезд приложите карту. Я не умею пользоваться. Ага, вот, мне подсказали люди, как, как это делают. Ху -ху! Мы едем кататься в метро. Три ветки метро. Так же, как в Киеве. И мы поедем на метро-ботанический сад. Пора выходить. И, конечно же, я отправилась в тот самый, самый старый в Украине ботанический сад. Этому саду более чем 200 лет. И его площадь 40 гектаров. Это в центре очень города. В центре города это очень много, как для ботанического сада. Вот они, настоящие тропики. Можно раздеваться. Итак, начнем нашу небольшую экскурсию. Это та самая голубая агава, из которой в Мексике делают текилу. И она никакой не кактус, она принадлежит к семейству лилейных. Агава цветет один раз в жизни, после чего умирает, но оставляет наследство вот таких маленьких деток. Это, конечно, чарующее такое место. И здесь даже плавают тропические рыбки. Это не те, которые делают фишпилинг, когда вот засовывают ножки. Нет. Эти рыбки могут только исполнять желания. Мог подумать, что не выезжая из Харькова, ты можешь почувствовать себя и в Мексике, и в джунглях, и в тропиках, и где угодно, и просто вжиться в роль настоящего Маугли. А все это реально. Нічого собі. А я блукав кам'яними джунглями. Мене чим вразив Харків, я вам на початку програми казав це своєю архітектурою. Але ще більше я закохався в ті будинки, які стали примарами. Почати Гена вирішив з десерту найстарішої кондитерки Харкова. Максим, ну що колись на цій вулиці пахло цукерками? Да? Ні, цукерками Тут пахло какао бабами і шоколадом. Отсюда починалася починалась життя жизнь Харкова. Да, тут відкрито, я бачу, так? Да? А колись було все в шоколаді. Побував в Гераді і в колишньому маєтку бельгійського багатія. Так що цей будинок ще досяжили, я бачу, так? Да? Тут є люди. Да, так, живуть люди. а виглядає, як закинути. Ні, тут до сих пор зберігалися в квартирах комуналки. следы былого здесь не исчезли. Заедем? Пойдем. Просторный балкон-терраса. Да, да, да. Говорят, что это была центральная гостиница. гостиная этого дома, арочное окно и ее называли еще курительной комнатой, говорят, что она была услана персидскими коврами. А потом были музычные будинки приводы Оце один з найславетніших харківських закинутих будинків. Він називається Криша міра або «Бутусов дом». Чому «Бутусов дом»? Бо саме той Бутусов, саме з гурта «Наутілус утілу був у цьому будинку, співав пісень. Концерти Шаляпін. Ну а тепер ходять всякі піаніни ламають. А от до родзинки Харкова театру Муссурі, так просто не потрапиш. знайшли людину, яка пам'ятає цей будинок, коли він ще функціонував і був будинком музичної комедії, так? Так. Що там відбувалося, розкажіть, будь ласка. То ми були в 1968 году на представлення приїжджала народна артистка Хитяева. Возвищений був был театр, там было було сидеть, сидіти, і тим більше звук був хороший. Це було найкраще спілкування моєї життя, цей театр. Театрі Мусурі в цьому славетному будинку співала Шульженко, виступав Маяковський, Шаляпін. Чому ж такий величний театр зараз знаходиться в подібному стані? Сказал, будинок с примарами, а я хотел тебя выправить с химерами. Ага. Але примары мы уже побачили, а химеры я також хочу вам показать. А разве они не, не в Киеве? Не только в Киеве, в Харькове тоже есть дом с химерами. Выполненный в стиле модерн с элементами готики. архитектор этого здания и величко вот выглядывает здесь сейчас здесь находится университет искусств и ходят слухи что здесь иногда блуждают духи возле четвертого этажа видите расположена фигура химеры она была выполнена в начале 20 века но сейчас вдруг увидели сходство с героем из фильма Властелин колец гол если помните И студенты если могут дотянуться, то иногда подкрашивают ему ногти на ногах. Мы встретили вот здесь студентов, которые как оказалось очень хорошо, Знают историю этого здания и что там происходит. Вот давайте послушаем. Это, это любопытно. Ну, ну, расскажите подробнее все-таки. Ну, интересно. Собственно, вероятный исток легенды идет еще из 19 века, когда в Харькове выступала очень известная актриса Евлалия Кадмина. Она играла свои роли преимущественно в белом. И как говорят студенты, можно найти много студентов, которые видели белую даму между пятым и шестым этажами. В дневное время она не появляется, в вечерние обычно ее видят. Вот. Евлалия Кармина она играла очень во многих спектаклях, но однажды, во время одного из них, она увидела своего молодого человека, сидящего вместе с другой в первых рядах. И между действиями она отравилась. И фактически прямо на сцене умерла. Похоронили ее здесь совсем рядышком. Каждая женщина в Украине знает, если ты хочешь одеться недорого, качественно, очень стильно, то тебе необходимо приехать в Харьков, потому что именно здесь находится самый большой рынок в Украине. Рынок Барабашова. Следующим за ним уже идет рынок в Одессе 7 километр. Что же интересного здесь, мы сейчас узнаем. Расскажу, что Барабашов никогда не был ни бизнесменом, ни предпринимателем. Он был астрофизиком. Но это так, заметочка для тех, кто не знал. А в какую цену ваши шубки вот крайние? 2500. 2500. Слушайте, это дешевле. Э, я посчитаю во сколько раз? В четыре раза, чем то, что я мерила. Но я же не упущу возможности. Можно, пожалуйста, померить? Несмотря на то, что эти безумные шубы, просто свели меня с ума, мне приходится идти дальше. Хорошо, что этот рынок крытый, и здесь можно легко переодеться, потому что если бы он был просто на улице под открытым небом, я бы умерла. Первый снег пошел в Харькове, чтобы так вы понимали. Ну что, берем, да, 140 гривен. Вполне доступная цена. И патриотичная, и модная, и стильненько Свитшот с гербом Украины. 140 гривен. Класс. Гардероб немного обновили. Все, теперь можно модно ехать в Киев. Але ти говориш, що Беребашова великий, розкішний, ледь не заблукала. Але з найвищої, майже найвищої точки Харкова я тебе не бачив. І ринка цього я не бачив. Я знайшов точку, дивовижно, каланча. Найстарша пожежна частина у Харкові веде свою історію з 1823 року. Спробуємо завітати в гості. Доброго дня. Доброго дня. Поставлю фасадом ваші сіжанки. Молодший сержанту. Ми ніби домовлялися про зйомочку. Можна до вас в гості? Звісно. Найстаріша в Україні пожежна каланча. З неї колись стерегли місто від червоного півдня. по посада цієї споруди понад дев'ятиповерховий будинок, а фундамента під нею немає. Як це можливо? Будинок стоїть собі, горя не знаю, майже 200 років. Все йому ні по чому. Что там дуже вразило, це е, хлопці, які працюють е, МЧСівці. Вони в своїх руках мають всі професії. Дивовижні хлопці, про них зараз мова. Що в цю форму треба якось швидко вбиратися, так? Ну, звісно, все на час. Наскільки швидко це треба вміти зробити? 30 секунд не наша подіться. І реально можна встигнути? Звісно. Я пропоную зараз зробити змагання. Форма проти Олександра. Змагання починається, нагадуємо, за 30 секунд треба вдягти повний комплект форми. Це штані, навіть комбінізон куртка. Пояс з різноманітним ранаментом, там краги, топорики, все таке. І і Стоп. Мені не вдасться за 30, але принаймні спробувати Я думаю, можна що да? якщо не спіша, то все вийде. искал свой испыт на відмінно. Тож запросто можно с ведущих у пожежники. Гена, ну все-таки я думаю, что не Каланча в Харькове самая высокая точка. Ну, зараз не. Я думаю, что Успенский собор, и колокольня Успенского собора, где я и побывал, и в самом соборе, и я для себя действительно сделал много открытий, удивительных открытий. Спасибо. Рада приветствовать вас в нашем храме. Спасибо. Если позволите, я вам кратко, потому что икон у нас много, да, я расскажу много. вам о том, что э, является основными достопримечательностями нашего храма. Рассказывайте. Во время ремонтных работ на колокольне электрики посетили наш чердак. И нашли там холст, абсолютно черный, натянутый на доску. Спустили вниз, протерли пыль. Предположительно икона. Почти 7 месяцев эта икона стояла у входа в храм. Ничего, кроме того, чтобы протереть а пыль, реставраторам пыль ничего мы не, не делали. Денег нет, бедны больно. И поэтому ждали своего часа. А матушка Пресвятая Богородица Тихинская распорядилась иначе. И чудодейственным образом в нашем храме началось проявление иконы. Но ну, такое ощущение, что она вот буквально только-только реставрирована. Да? да. Но Матерь Божья делает это лучше, чем реставраторы. И вот я вижу здесь тоже совершенно редкую, необычную икону. Это Богородица-троиручница. Не совсем. Если вы присмотритесь, то вы увидите четвертую руку. Если говорить э, правильно, то вот первая, которая держит младенца, да. вот вторая, да. которая указывает на цветок, Вот третья, Их, да? а вот четвертая ее след. Чуть-чуть а, повыше вот ноги. Вот, да, да, да. Духовный лабиринт. Вы видели такую икону? Это что-то схоже на абстракционизм або на символизм? Не знаю. Вот я сейчас вам предоставлю такую возможность увидеть это. Человек рождается и умирает. Он идет по жизни и каждую секунду стоит перед выбором. И этот выбор либо приведет его в горний Иерусалим, Царство Небесное, либо же он упадет в гиену огненную. Все-таки Господь дает человеку выбор. Горянский решил подняться еще выше, над Дзвеницу. Ну что, вперед? Более интересный вид. Вперед. Высота Дзвеницы – майже 90 метров. Краевид вражае. Ну вот такой красавец колокол. Говорят, что если прикоснуться к этому колоколу и загадать желание, оно обязательно сбудется добра, любви и мира и закрепить это колокольным звоном. Мы, распустившись с колокольни, зашли в органный зал. Я не знаю. Какая-то интрига висит в воздухе. Я чувствую, что здесь шла репетиция, потому что орган включен. Значит, здесь кто-то находится. Скажите, пожалуйста, есть кто-нибудь? Да, Здравствуйте. Извините, да, что мы ворвались. Я вижу, что все работает. У вас, наверное, была репетиция. да? да? да Я вас прошу: для нашей программы, для наших телезрителей по и першим, вы можете что-то сыграть? Да, спасибо, Харків город любви. А відповідно, з таким містом не хочеться прощатися. І хоча час нашої програми збіг, ми в жодному випадку не прощаємося ані з вами, ані з Харковом. Бо і з вами, і з Харковом ми побачимось за тиждень. Продовження. Дивіться у наступній програмі. Ви побачите, чому Геннадія Папенка так вразили харківські стіни. 500 квадратних метрів Шевченка. Та який пікантний сюрприз підготувала Алла Туленська для пана Горянського. Що це за Іскусство.